Здравствуйте! В этом ролике мы поговорим про печь Fireway Zege. Это компактная чугунная печь с большой топкой, варочной поверхностью и системой подового горения. Масса данной печи 81 кг. Габариты вы можете увидеть в углу экрана. Данная печка является аналогом хорватского производителя пламен модель Trenk. А теперь рассмотрим эту печь более подробно. Большая топочная камера. Можно использовать дрова до 45 см. Надежность. Толщина чугуна 8 мм, боковые стенки защищены навесными пластинами из чугуна с внутренней стороны, которые можно легко заменить по мере выработки их ресурса. Полноценная варочная поверхность – это съемный блин. В случае необходимости можно готовить и разогревать пищу. Высокая эффективность работы – это большой отбойник, каменный зуб, создающий хороший дымооборот. Дрова не летят в трубу, максимальное количество тепла остается в помещении. Реализована система подового горения, при которой достигается большая эффективность работы и лучшая длительность горения. Дверка оснащена специальным радиатором-распределителем воздуха, благодаря которому воздушные потоки распределяются на первичные и вторичные, что положительно сказывается на КПД. Стекло хоть и небольшого размера, но имеет полноценную систему обдува. В верхней части дверки присутствует перфорированная пластина для подачи воздуха на обдув. В нижней части дверки установлен радиатор, который направляет поток воздуха на стекло. Благодаря вместительной топке, успешной реализации системы подового горения, правильному распределению воздушных потоков и хорошей герметичности, длительность горения на одной закладке хороших дров может достигать 4-6 часов. Подключение у данного отопительного прибора только верхнее. Диаметр дымохода 120 мм. Патрубок съемный. Теперь поговорим про комплектацию печи. В комплекте идет инструкция по применению, 4 регулировочных болта для выставления печи по уровню, рукавица и совок для сбора золы. Гарантия на каминные топки отопительной печи Fireway 5 лет, за исключением расходных материалов, таких как стеклокерамика, уплотнительные шнуры и внутренняя футировка. Напоминаем, что у всей продукции Fireway одно из лучших предложений на рынке чугунных отопительных приборов по соотношению цена-вес.